В общем, всем привет! Решил подключить наконец-то эту сигнализацию. И столкнулся, как всегда, с проблемой. Дело в том, что автозапуск почему-то на этом Орионе не подключается. Хотя на остальных мопедах, так же как на ТТРах, все подключается, все работает исправно. Здесь автозапуск идет только со кнопки стартера. Конечно, можно было попытаться все это сделать, с коммутатора вывести провода, но, это опять все разбирать. От пультика вот такого вот не заводится. Что делать, я не знаю. Короче, решил я не париться с этим всем, не вытаскивать провода из коммутатора, со стартера. Просто-напросто откинул все эти провода и подключил просто обычную сигнализацию. Вот блок питания, точнее не блок сам, мозги эти. Коса проводов. Здесь провода эти серые и розовые. Отключил в опсе. Подключил желтый от поворотников на голубой провод. Второй желтый на оранжевый провод. Это два поворотника, левый и правый. Оранжевый сам провод. Но это тоже для автозапуска идет, но я его подключил пока что. Он как бы идет вообще на черный провод. Красный провод — это питание. Идет, соответственно, на красный провод. Здесь у меня вместе с синим идет на колонку плюсовой, на вот эти вот колоночки. Вот. Так, черный с белым. Простите за съемку, снимаю с телефона, камеру не взял. Я их соединил. Это чтобы из кнопки заводился. А синий, синий тоже для автозапуска идет на желтый-красный. Как бы вот эти вот все провода я подключал, даже вот серый провод и розовый подключал к этим двум. По идее должно все было работать, но не тут-то было. Не хочет он заводиться с кнопочки, с брелочка. Так что пришлось отказаться от автозапуска, хотя огорчился немножко. Пришлось подключить его так. Здесь я вывел синий плюсовой провод на колонку. Черный хотел на минусовой пустить, но пущу я его вот сюда, вот прикручу к массе от колонки, чтобы лишних проводов не было. Как бы так все работает. Сигналка как бы сама работает. Поворотники светятся. Все как бы. Громко, чувствительно. Не знаю, в чем дело, почему невозможно подключиться к автозапуску. Но разбираться я не стал, времени как бы уже в обрез. Да и не хочется опять в проводку залазить. Не особо-то слишком еще шарю в этой проводке, где какой должен идти. Ну, как и повторяюсь уже, на других мопедах проблем таких не возникало. Некоторые, конечно, ставят от ВАЗа, покупают релюшки всякие и втыкают в эти провода. Но не стал я заморачиваться. Подключил так. Поезжу, а там видно будет, как и что. Поставил я подножку, на пружинку надо. Купил я, кстати, пружину. Не знаю, от чего она, от какой альфы или от чего это надо, каким Гераклом быть, чтобы ее натянуть. В общем, я своим всем весом, а вес у меня около 80 килограмм, я ее не смог растянуть. Не тянется она абсолютно. Я не знаю, как ее на подножку можно, такую пружину, нацепить. Надо потом будет другую покупать. Вот, а так колоночки работают, музыка работает. Сигналка тоже работает. Вот. Сейчас я даже вот минусовой сейчас кину. Так. Куда-нибудь сюда. Вот, с колоночки. Как бы сигналка. Тоже все пищит. Музыка работает довольно-таки громко. Вот.
справляется. Дрожь по губам и на моих глазах слезы. Подсветочка все работает. Радио работает. Ну, это радио играет, соответственно. Флешки у меня музыки нету. Ну что, продолжаем делать. С Сигой, конечно, пролетаю. Ну что поделать. Приходится так вот. Если кто знает, конечно, как подключить автозапуск на Орионе 125, от помощи не откажусь. Провода какие-то, может, уйдут. Но пока оставлю так. Будем кнопочки заводить с электростартера вручную. Всем удачи, всем пока.